Да, вот так открываем. Скажи. Это отпусти, ну Миша, ну отпусти, отпусти. Опа. Может быть, уже высадить надо. Выбрать. И рвать. Рвать. Аньки, пошли. Ага. Уже же полно. Сволочь такая. Вот. Ну это он маленький кусочек. А то так вот Что такое? Ну и серьезно относимся к малому бизнесу. Откройте счет на Тинькофф Рвать. и зарабатывайте с нами до 8% на Такой красивый старик. Такой красавец. На мелкие кусочки. Все? Кинозвезда. Правильно. Все, правильно.